на сегодняшний день один из самых действенных, по мнению террористов, методов общения или оппонирования государству, власти, мировому сообществу – это терроризм, это сила. И в некоторых точках планеты эта тенденция начинает приобретать массовый характер. Вот. Значит, касаясь нашего Северного Кавказа, на котором за последние годы, конечно же, произошли очень серьезные позитивные перемены, нельзя не заметить, что тенденция терроризма усиливается. Усиливается, может быть, не территориально, а в умах ряда отдельных категорий граждан. Вот. Джамааты, повсеместно созданные в Кавказских республиках, проповедуют террор. Последние события в Ингушетии, в Карачаево-Черкесии, в Кабардино-Балкарии, в Дагестане подтверждают то, что достаточно серьезна эта проблема, и она должна решаться на самом высоком уровне, причем не декларативно, а с участием как государственных федеральных структур, так и общественности, потому как общественность в первую очередь становится жертвами вот этих кровавых игрищ террористов. Наш центр на протяжении ряда лет работает в области изучения причин террористических проявлений в мире. И мы отслеживаем опасную тенденцию новых переделов геополитических. Как только намечаются какие-то геополитические изменения, так в регионе начинаются цветные революции, террористические акты, создание всевозможных конфликтных зон на межконфессиональной, межэтнической и прочей основе. Поэтому я считаю, что проблема терроризма, я повторюсь, с того, с чего начал, проблема терроризма настолько злободневна, что на сегодняшний день превращать ее в эпизодические такие мероприятия со стороны общественности непростительно. Нужно очень четко, очень жестко принять позицию по отношению к противодействию терроризма. Иначе я боюсь, что эта проблема может перерасти в нечто глобальное в ближайшие десятилетия. Я представляю здесь МГТУ имени Баумана. Студенты нашего МГТУ, а их ни много ни мало, порядка 18 тысяч человек, создали в конце 2009 года информационный портал «Наука и образование против террора». Вот, ряд сайтов террору нет. Молодежь за чистый интернет, молодежь за честный интернет. Почему это? Чем была вызвана эта инициатива? Инициатива была вызвана тем, что студенты МГТУ имени Баумана, будущие специалисты в области IT-технологий и безопасности, постоянно сталкиваются с тем, что, к сожалению, тенденция разрастания, в том числе терроризма и экстремизма в интернет-пространстве, она имеет место быть к увеличению, к сожалению. Вот. В связи с этим хотел бы обратить внимание, что в конце октября совместно с МГУ имени Баумана, совместно с МГУ имени Ломоносова, МГТУ имени Баумана будет проводить открытый конкурс, он так и называется «Наука и образование против террора». Вот. Кроме этого, мы сейчас работаем над совместным информационным проектом с вузами Северо-Кавказского, Южного и Приволжских федеральных округов. Очень приятно, что одним из первых вузов, который откликнулся на нашу инициативу, это был Грозненский государственный нефтяной институт имени Миллионщикова. Вот. Поэтому хотелось бы сказать, что
те тенденции, к сожалению, которые имеют в интернет-пространстве, я имею в виду пропаганда насилия, пропаганда терроризма, с которым столкнется, видимо, человечество не далее, чем к 2015 году. Это в первую очередь в том числе проведение терактов с использованием интернет-технологий в различных областях промышленности, они имеют место в том числе и на Северном Кавказе, могут иметь. Не надо забывать о том, что та же Аль-Каида, те же экстремистские другие движения, вот, те экстремистские сайты, которые есть, работают на Северном Кавказе, которые размещены в других, естественно, за рубежом, они работают в первую очередь, основываясь на том, что молодежь, студенты в первую очередь подвержены этому. Безусловно, применяется целая система, целый комплекс мер воздействия на то, чтобы эта база для них она была и в будущем. Вот. Поэтому еще раз подчеркиваю, что вот инициатива студентов МГТУ имени Баумана как раз заключается в том, чтобы объединить вот эти вузы, не только технические, но и с точки зрения конфессиональной, вот, для того, чтобы противостоять этому терроризму и экстремизму в будущем. Спасибо.